Дівіс, яке, яке сховище? Мені до метро бігти, якщо бігти, хвилин 10. Ну яке сховище? Єдине моє сховище, друзі, це ви. Я поки вдягнусь до метро бігти, воно вже прилетить. Це ж Харків, друзі. Воно вже все прилетить. Ми вже своє відбігали. Відсотків, а ми не бігали, якщо чесно, в метро. Але брехати не буду. Багато харків'ян е, е, ну насправді, перші місяці війни просто жили в метро. Дуже багато, дуже багато. Ну, то я так думаю, що переважно ті, хто зовсім поруч з метро живе. А мені, ну, ракета. Летить до Харкова 40 секунд, якщо балістика, не більше. 40 секунд ракета летить до міста Харків з Білграда. е, Якщо з Білгорода І е, кудись бігти, ну, ти до першого поверху не спустишся просто, не встигнеш. Ніякий сенс в цьому. До того хіба що за 200 не відійти. Ото і все. Ото і все. О. НАТО в НАТО перші чотири місяці жили в підвалі. Розумію, розумію. Розумію, НАТО. Ну, мабуть, це вірно. Тобто берегти, берегтись треба. Але розуміти ж треба, що ну, ти поки вдягся, поки пішов кудись, воно все вже повибухало. Доктор. Да, здравствуйте, есть... пациент. Вы по какому вопросу, собственно говоря? Доктор, у меня это... Что беспокоит? <как> это... Нога, нога. Ага. Нога. Ага. Выгусь. Ноги. Так вот, одна из двух ногов... Ноги. Надо говорить ноги. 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 Правильно, ноги. Не, про геев не будем, фу. Гей. гей, это Звучит как-то не очень Это у кого что болит Тут про то и говорит меня -то... У меня гей не болит Он здоровый Я же про геев ничего не говорил Я про ноги Про ноги угу. Про ногиева Ну вот про вариант Наяма. Вариант тоже Нагиев. Вот. Вы со мной не общаетесь А то у вас дым из ушей пойдет Это если бы мозг был а а это так, да. Правда. А так нету, чёрт, там дымиться нечему, о чем Слушайте, вы коллега. У меня тоже самое, та же самая хрень. мне так и доктор рассказал. Коллега о -о -о, мой. Я жай. просто сегодня первый халат одел, поэтому сегодня я доктор. Вот, кто первый? Как говорится, кто первый встал, того и тапочки. Однозначно. Откуда же вы такой коллега? Родом из Казахстана. А живете? Живете, где проживаете. Город Лион, Франция. А, вы француз. Нет, ну что вы. Ни в коем случае. Ну, гражданин Франции. Я казах. Я, каз... я казах. Мен казах шабелем. Ух ты, вы действительно казах, а я бы не сказал. Вполне себе такой. Ну, это, вот так вот. Европейский тип лица. Ну, такие вот казахи бывают. Как разные. у нас говорят, не, у меня с... не сакты мне мозги, да? Да, да, да. Точно. Ну да, ну да. Это точно. Ну Если как там, мне соль как там Франция? Да, я не знаю. Вот, блин, прилетела где-то у нас. Что такое? Да что, прилет. Макрона никак столкнуть не можем. А что? Да так, тут не столкнешь здесь. Это не в Америке. Тут импичмент бесполезно делать. Все ненавидят, блин, его. Надоел он всем. А кого хотите? Кто Назарбаева. Ну только не могу. Назарбаева? Можно, кстати, что? Весело бы. Будет <laughs> Назарбаева. Путина можно <с еще, <с Владимир Владимирович? Ну, ну, что нет? А, да, они против не будут здесь. Я думаю, большинство проголосовало бы за. Владимир Владимирович? Я думаю, что ну, большинство да. его просто не знает ну, во Франции. Ну, просто ради прикола они бы проголосовали. Да, да, наши соседи тоже голосовали по приколу. Да, по приколу, приколисты, блин. Ну да, да. Это да. Да. О чем здесь беседуете? Да по-разному. Честно, вот вот уже вот уже где вот эти темы, политика, все вот это вот. Ну вы же русский человек, я вижу всей душой. Да, я русский человек, конечно. Ну что же вы маетесь в этой Франции, проклятущей? Опять на геи там все да. эти. Семья, семья, семья. Что, да семья? нет, собираемся. Семья, сын. Надо всех же отсюда выдернуть технично. В смысле хитростью, что ли? Нет, ну вот собрать нужно их и увезти. Они Живу. не собираются? Ну так как-то собираются, как не понимаю. Неужели во Франции нет мобильной связи? Почему есть? Можно же позвонить, сказать, сын, жена, поехали. Позвоню. Ну, а они что? Откуда вы, откуда вы знаете, что жена отдельно живет от меня? Даже если не отдельно, ей все равно можно позвонить. В соседней комнату? Ну да. Так она отдельно или в соседней комнате? Отдельно. Отдельно в соседней комнате. Нет. Ну я говорю, если бы. Например. Нет, я этого Примерно. конечно не знаю. Я конечно же этого не знаю. Ну прям как, вот вы прям ясновидец. Не, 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 не я просто этот как его как бы это сказать, юридическая практика, вот юридическая практика. А, ой, ну, следить надо за базаром. Нет, я же не прокурор, ну что вы, я наоборот, я прокурор наоборот. Можете отмазать. От кого от жены? Вообще. Или от сына? Слушайте, мне ваша личность, вы, по-моему, вы такой, ну, известный адвокат. Да, надо же, кого, -то, кого только не встретишь в рулетке. Это редкость. как, что только не занесет в рулетку, представляете? Да, где-то я, где-то вот что-то... Что, где, когда меня, наверное, видели. Да вы что? Да ну ладно. Ну а где же еще меня могли видеть? Больше нигде. Во Франции я последний раз давно был. Типаж есть такой, да, типаж есть. А сейчас в Белгороде все больше. Понял. Понятно. Здесь много работы. Это понятно, конечно, конечно. Много э, людей, которые требуют защиты после Сочи, после поездки в Сочи. А. Ну и подобных вещей. А это, кстати говоря, весьма-весьма прибыльное дело для адвоката. Понятно, понятно. Прибыльное. Так а что же у вас держит во Франции? Семья. Если бы я один был, давно уехал. Так вы же отдельно от жены живете. Не, ну, не, нет, вот так вот. Не, ну, она отдельно, а все равно вместе. Приезжайте, приезжайте. Бросайте вот это все, приезжайте. Не могу их бросить. Ну, всяко лучше на родине. Березки, гризды. Да. Конечно, лучше. Я хочу. Я бы давно уехал. А вы родились в Казахстане, а жили э, ну, на исторической родине когда-нибудь? Ну, жил, иногда жил. Много? Долго. Ну, смотрите. Родился в Казахстане, Чимкент. Uh -huh. Через полгода уехали в Одессу. До 10 лет жил там. Потом в 10 лет. Так уехали... Одесса это Украина. Ну, так, когда это Советский Союз был. Uh -huh. Тогда там ну, Одесса и Личевск. Потом уехали в Сибирь, Красноярск, Дивногорск, там жили. В Ильичевск, обратно... Ильичевск это Мариуполь, Мелитополь. Не, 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 Личевск теперь у них Черноморск. Черном. Почему-то. Ну, вида, я. Только да очень... здесь он прямо он рядом. Он вообще рядом, там трамвай даже ходил. Угу, угу. Очень близко. Вот. Порт там все. Ну а потом? потом. Потом я ездить начал очень сильно по роду своей деятельности, по стране, по миру. А... Я очутился. А кто вы да. по роду своей деятельности? Ну, я в цирке работал всю жизнь. То есть в армии смеетесь, да? Да. А кем в церкви были? Ну, начинал акробатом, учился в училище акробатом, ну, был на лошадях. Джигитовка, все эти вещи, да, да? Да, да, да. Хаджибаев Давлет, это туркменский джигиты. У вас казахская фамилия? Нет. Ну, Хаджибаев. Хаджибаев это, это руководитель, это. А, это я понял, понял. Туркмен. Туркменские джигиты, ну там туркменов были, только вот Хаджибаев сам, Чары, туркмен был и Хонча, эта вот девушка танцевала с лошадьми, очень красиво. Танцевать все остальные все у нас были со всего Союза, даже Прибалт был там туркмен, типа джигит. Ну а потом, как во Францию попали, тоже в цирке работали? Ну с цирком, да, уже у Дурова работал, у Юры. И потом остались там, да? Ну да, остался. Это, наверное, в 90-х остались? В 93-м приехали, в 95-м они уехали обратно. Я... Меня пригласили здесь работать, дрессировщику. Но вы уже и гражданство получили, не, не просто... Не-не-не, я не просил. Получили, Жена я не, сказал, я не и... сказал, что просили, я сказал, что получили. Не-не-не, а здесь надо просить, чтобы получить. А у вас так нет стать французского стать... гражданства? Нет, у меня нету. У вас э, уже ну, не советский паспорт, уже наш российский. Казахстанский? Казахстанский. Где меня... Да, да, казах... казахстанский паспорт. Так -то, тогда будут сложности с возвращением в Россию. Или вы хотите в Казахстан вернуться? Почему сложности? У меня жена, гражданка России. Да? Сын тоже гражданин России. он У него двойное гражданство. Он тут родился. Угу. Вот. А жена... Не а жена откуда родом? Кострома. Кострома. Так сказать, самая да. глубинка. Да уж, глубже некуда. Это сарказм, я так понимаю, да? Я, я не знаю, просто... Ну, возвращайтесь, да. возвращайтесь, потому что, ну, как бы, знаете, всегда да встречая здесь э, э, уехавших из страны людей, и я э, ну, с... С каждым днем все больше и больше испытываю двоякие чувства. Но ну, вроде как люди Россию любят, но почему-то любят ее из-за границы. И что? Ну, как бы не очень ну, хорошо. У нас да у, ну, у нас ну, сегодня-завтра мобилизацию вы объявят, вы? объявят а, а вы с такой подготовкой и идите за границей. Если надо, будет пойдем за родину. Кстати, нет, может быть, кстати, вам и не надо. Может, во Франции там вносите лепту в разложение капиталистов, свержение бандеровского режима Франции, я считаю. Вот вы, наверное, точно шутите, наверное. Почему? Вы не тролите? На самом деле нет. Работа внутри, как это сказать, в логове врага, она на самом деле очень важна, я считаю. Знаете, тут враг один, Макрон. Тут люди-то на самом деле, ну, немножко все не так. Ну, а парламент? У вас же есть парламент? Ну, есть парламент. Вы поймите, это же система. В смысле система? Система везде. У нас система, у них система, она одинаковая. Ну, у нас, та, у вас такая система, здесь другая система. Какая, Какая другая? У нас нет. тоже две, два, и две, и все, две палаты парламента было. и президент. Нет, я говорю про интересы, про, про направленность, вот, знаете, вот это вот. Но вы же сами сказали, что французы с удовольствием бы приняли в качестве президента Франции Владимир Владимирович. Ну, я это... вам об этом и говорю. А вы говорите про врагов. Пока они еще пока не враги. Про каких врагов я говорю? Ой, ладно, давайте не будем. Я про врагов ничего не говорил, не выдумывал, не приписывайте мне вот это вот. Нет, что-то было такое. Не, Я говорил, что нужно в логове, так сказать, противника, ведь Украину же снабжает Франция. сказали в логове, в логове врага, вы сказали. Да, замечательно, сказал действительно. Снабжает вот. же Франция Украину вооружением. Да. Ну, снабжает. Является союзником. Ну, партнером, наверное, все-таки не союзником. Но... Наверное, партнером. Ну, а -а -а. народ это не поддерживает, понимаете? поэтому... Если бы народ это не поддерживал, он бы не выбирал это правительство. Но ну, так не бывает. Нет, он ну. никто не выбирал, я вас уверяю, никто не выбирал. А она сама выбралась? Хотите, я вам расскажу, как выборы были проходили? Как, что я видел лично, вот от первого лица. Если Давайте. вам интересно. Давайте. Когда второй раз Макрона выбрали, у меня супруга, она натурализована. У нее французское гражданство. У нее И двойное. Вы, вы говорили, да. У сына да. у нее. Да, я живу в городе Лион. У нас большой Это район. Это тоже говорили. Да, мы пошли на выборы под закрытие, под, под занавес буквально, вот, за полчаса до закрытия. Мы туда пришли, участок в этот вот выборный, сидят три старушки, камер нету наблюдения, вот как в России. Ящик один прозрачный, открыт, не опломбирован, а вот, знаете, там хлястик такой на нем, ни замочка, ни пломбы не было. На дне лежат там несколько конвертов, штук ну, 3-4, может... 5. Конвертов? Конвертов. Вы подходите к столу, выбираете, значит, кандидата, кладете в конверт. И я а, конверт вот бросаете так. в этот mm -hmm. ящик. Вот такая система. будем. Yeah. Понимаете, за весь день, ну, штук пяток, наверное, конвертов. Mm -hmm. И никого, людей нет, сидят старушки. Я у них спросил про наблюдателей. Они удивились очень. Какие наблюдатели? Говорю, какие? От двух партий, от Лепен, от Макрона. А вы голосовали за Лепен? А... Ну, да. Супруга голосовала за Марин Лепен. А вы? А вы же не гражданин. Я не, да, я и нет, у меня нет права голоса. Вот. Местные выборы можно, могу, участвовать. Ну, вот, в район. местных выборах не гражданин может принимать участие. Да, да, у меня резидент, я резидент. Разгулялись, есть, разгулялись, французы, ты смотри. Ну, это местный мэр, там все такое. Нет, я понимаю, я но это тоже важно. Органы местного это самоуправления нет. играют важную роль в построении государственности. И у нас, кстати, тоже. Ну да, ну да. Ну, вот так вот. И все. И вот насчет. Они. Одна по мне, старушка, которая говорит: да, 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 были, были, значит, ушли, наблюдатели. Такого не может быть, понимаете. Не должно быть от и до, а и считать бюллетени. Ну, так я поэтому и говорю, поэтому и говорю. Что я пока говорю, вам, народ пока... на выборы не пошел. Ну, похоже. Это... нарисовали. Нарисовали я ему. Вам, я вам скажу честно, когда у нас за изменение Конституции голосовали, было такой же беспредел был. На пеньках, на лавочках, куда ни попадя, что ни попадя, происходил такой же точно беспредел, без всяких... Э, ну, вы поняли, да, не буду я лишнего говорить. Ну, ну, да. Ну, я скажу другое, что если бы народ этого действительно не хотел, а я знаю французов, я знаю, это такие люди, что мы говорим. Что, что они... вы знаете? Ну, выходят они, Вот. Что? вот. Так никто же не, да не, на не выходит. Никто наплевали же На них никто же не выходит. Слушайте, не выходит же в никто. Вы выходите. Вы знаете здесь, как знаете, как вот это происходит? Я думаю, очень зачем много, вы себя э... мучаете? Скажите. Я не мучаю, я вам рассказываю. Вам если интересно, Давайте обо мне не будем. Ну, Личность мы оставим в покое. 13 -е, -е. Я вам уже и так, знаете, вот личные разговоры постоянные. Я так вам рассказал, что и откуда, и куда и чего. Но я тоже вам сказал. Я из Белгорода. Я Юрий. Ну и все. Я, да больше. я же вам не, под кожу не лезу, правильно? Так и я вам тоже не лезу. Просто зачем себя Но... мучить? Я наоборот вас э, стимулирую вернуться домой. Вы злой. Нет, нет, вам да. кажется. Злой, У меня злой. работа, самая добрая на свете работа. А да, злой вы это? с двойным дном человек, а может и стройным. Знаете, как на английском языке адвокат? Я знаю по-французски как. Как? А По-английски по ловер, от слова ложь. Да, ну, нормально. Ну, неправильно это. Неправильно. Ну моя же задача, поймите меня правильно, моя же задача э, э, достичь истины, а не просто защитить кого-нибудь. Да что вы, с помощью лжи достичь истины? Ну, конечно, на английском. На нашем же Но тоже. Это, значит, На... школа адвокатская немножко отличается. Конечно, нет? отличается. У нас правовые системы абсолютно разные. С Францией ну, одинаковые, да, а с Британией ну, разные. А как же, Рим, римское право там и... В Британии это... нет римского права. Это у нас а, римское а, ну, право. А, да, да, там британское право. Это, да. это правда. У французов есть, у нас есть. У нас действительно римское право. И у нас адвокат. Ну... Но... Знаете, у меня был случай здесь с адвокатом во Франции, когда она единственная пьес де конвексион, это единственное доказательство того, что я работал на одного, значит, работодателя, фиш де пей, ну, бумажка была, и я пришел забирать свои бумаги, вот, и я это, это, вот это, вот эта бумага, она исчезла, ее не стало, мне секретарь отдавал документы, понимаете? Понимаю. она эту бумажку, скорее всего, вернула работодатель или продала или что я не знаю, что с ней сделал вот. была у меня ну, ситуация ладно вы возвращайтесь давайте вот это вот прекратите все и возвращайтесь действительно вот это. Не да работать. я бы давно бы вернулся если бы один был а вы это один возвращайтесь они за вами потянутся и к вам потянутся люди О. О. Вы же, да. вы же такой благородной профессией обладаете. Все, я уже не работаю в церкви 4 года. как. Но профессия же все равно благородная. Ну как у меня? Дым из ушей пошел от вас. Вы же обещали. Вы говорили в начале нашего разговора, что у меня от разговора с вами дым из ушей... Не, поет. не, ну я, я это перестал троллить. Просто... Э, разговор, ну ладно, пока. Пока. И все, и так это холодно. Я вам столько про себя рассказал, мы уже почти как... У меня не знаю, воздушная как... тревога, извините, конечно. Мы так... А, все, все добро. Просто классичный ЦАП. Классичный, просто нема далее про что разговаривать. Вин сидит у Франции, вин ненавидит французов, вин ненавидит Францию и сидит поратись. Породый... в свои ездили. а не без строму. Денер, я нашлёк. Ух.